Однажды мудрости, рассказанные в книге, спасли наш союз. И спасают они его каждый день. И не только спасают, они укрепляют наши отношения. Они вносят в нашу жизнь ту частичку мудрости наших предков, их отношение к жизни, которые мы каждый день растим и передаем их нашим детям. И это гармоничное чувство, возникающее между нами, это чувство любви, чувство дружбы, чувство счастья, благодаря той мудрости, которая описана в книге, делает наш союз с каждым днем все крепче и крепче. Я прав? Да, конечно. Всем привет, меня зовут Серафима, и мне посчастливилось быть женой этого прекрасного мужчины. Конечно, я сейчас, может быть, буду говорить эмоционально, потому что все, что написано в этой книге, оно все мне очень близко, и книга вошла в нашу жизнь очень стихийно. То есть она не была запланирована заранее, наверное, в этом и есть ее прелесть, потому что у меня вот, например, такое чувство, как будто бы кто-то свыше надиктовал истории, которые описаны в этой книге. Каким-то образом Антон это все воплотил, и я абсолютно точно знаю, что в книгу вложена часть его души, и поэтому те люди, которые читают его произведения моего мужа, они не могут остаться равнодушными, потому что в них что-то внутри очень сильно просыпается, оживает, и они совершенно по-другому начинают смотреть на мир. И я знаю очень много людей, кто после прочтения книги Антона глубоко задумывались над своей жизнью. И без эмоций читать главы книги «Беседы с дедом» просто невозможно. Я горжусь своим великим мужем, я его очень сильно люблю. И я верю, что эта книга — это только начало на пути к чему-то большему, великому, грандиозному, доброму и светлому. Я люблю тебя.